Итак, подождем, один анализ я вам отправлю, смотрим дальше. Что происходит с линейной судьбой, Вот вам 25 лет пресечения, а потом линейная судьба срабрит, то есть мы можем сказать, что линейная судьба как бы останавливается. Этот знак очень такой серьезный, я повторяю не был вам обычный дерево в том, что то слябая линия судьбы, вот она у вас слябая, не яркая, дает человеку лишь быть определенные качество, предлагает ему построить свою жизнь. То есть, будь бы фляг в руках строй, однако, с другой стороны, чтобы добыться какой-то цели, каких-то задач, требуется больше усы, больше приезжения поскольку у нас если судьбы шесть, 26-27 лет, то это говорит о том, что это возможно. Вам придется решить вы только на себя. Может определенная потеря внутренней энергии, потому что жена только на его юг. Ну, например, человек работает на работе, а работа не приносит радости, только только это. И отсюда уже не хочется пахать, не хочется трудиться. Также из-за вот этой поприятной жизни, а это может быть подстава со стороны коллег, мы нравится мои возлюбленные ориентиры, цели какие-то, наступает определенная него То есть тут иные судьбы, когда она попадает, человек предоставлен сам себе. То есть и только от вас будет зависеть, как сродится в вашей жизни. Это как человек кинут въезд или и пустыну. От а того выживет он или нет, зависит только от него самого. Тут были дымы мастерицы, выделили несколько точек. И это духовный респект, То есть изменение характера. Мы либо изменили изменение взглядов. И грузины. Это может вырезать, потеря вырезать. Это не обязательно и игры. Изменится система честности, Может попытка устроиться на новую я буду, потому что в этой профессии может быть что-то не так. Также при таком улучшении, вот, при таком падении иной судьбы могут наблюдаться такие факты, как потеря стали будет некоторые спад. Вообще, при глубокой иной судьбы их легче переносит трудности, неприятности приспосабливаться к новым обстоятельствам. Но когда иные судьбы не такая глубокая, приходится тяжелее удержать удары, более подвержены неприятностям. Но что я могу сказать? После двадцати пяти лет ставьте перед собой ясные цели, задачи, надеяться, что она себя и запомните. Вот на руках богатых людей, когда я не ходил отсюда, я имею судьбы, я говорил, что это приходилось, я все только на себя. Они говорили, да, в 90-м состоянии уволили завода, и я начал строить пышность, но уход в север доходов не было. Давайте посмотрим, что происходит у нас с вашей павой рукой. Вот смотрите, тут опять влияние семьи, потом иные влияние, не будет смеяться на сыну Ну смотрите, тут иные судьбы очень хорошая, ровные, несмотря на такую внутреннюю нестабильность, вы все равно найдете себе силы устроиться на новую работу, нарядить стабильную и ровную жизнь. Вы у вас двойная линия жизни. Об этом мы еще поговорим. Ну смотрите, как и на руке, так и на левой, у нас тут есть капиллярная линия, вот она, но она не такая большая, какой может показаться на правой башке, она у нас мягкая. Видите, капиллярная линия и такой есть лифт на линии судьбы. Это перемена работа. изменения. Поскольку идут я слив в левую сторону, то применяем ябудь и сваженная так обстоятельства. Но вы сможете налетиться, переключиться на новую работу, на новую деятельность. Смотрите, где-то 26 шесть, двадцать семь в Любая выска от мнения и судьбы вверх говорит о успехах на чай больше а и и конфольки на жизнь это двадцать шесть двадцать семь часто у женщин, и это может быть вызвано и рождение им ребенка им и замужеством но об этом мы поговорим с вами чуть позже вот так вот чуть-чуть чтобы быстрее